Як правильно знайти себе у цьому світі? У, у, у бізнесі, у підприємництві, у хобі, у роботі, як це ви робите зараз? Чи що можете сказати тим, хто на зараз дивиться? Якісь лайфхаки? Как найти ты себе, в чем свете? Слушай, ну я как бы там не гуру и не проповедник, как бы, который несет свет в вашу жизнь. Но с своего исключительно скромного опыта, да, я всегда говорю, что любой бизнес или любой поиск себя начинается с вопроса: зачем? Вот, если вы не можете ответить себе вопрос, да, если есть эмоциональный фон, да, как бы там, ну, ну мне хочется. Uh -huh. Мне хочется, мне так хочется, мне хочется создавать, не знаю, открывать бутики по всему миру, или отделать бизнес для девочек, или строить корпорацию, открывать заводы. Вот мне хочется. Почему тебе так хочется? Ну, потому что мне хочется летать на private jets, пить коктейли, жить в дорогих отелях и быть как все. Да, вот этот момент, и быть как все, вот. А, ауч, ауч. Ауч, да. И быть, как все. А потом, а зачем тебе быть, как все, да? А зачем тебе это? Зачем? Что в этом для тебя? То есть, угу. зачастую все наши хотелки, они же навязаны социумом, да? То есть, они навязаны лайфстайлом, в котором мы находимся. А у вас какая-то цена вещью, счет для вас на У меня, наверное, на данный момент сейчас этот больше зачем а, упирается в то, а, как бы, а зачем то, что я делаю, что это приносит мне, как личности, да? И а, как это, в общем-то, помогает мне, вот, в проводить то качественное время и быть счастливой. Угу. И а, многие вещи, когда я начала себе задавать вот этот вопрос, окей, то есть вот зачем я это делаю, как это помогает мне быть счастливой, что вообще для меня счастье да, есть как таковое, а, оно убрало сразу очень много активности. Я раньше, там, в 2018 году, у меня все друзья говорили, боже, ты заходишь в интернет, и везде Нина Левчук, везде там какие-то проекты, то суперлюди, угу. то это, то форумы, то конференции, то, то еще что-то. И просто, мне кажется, я была, ну, вот везде абсолютно. И, и, э, у меня не было вопроса, зачем. Это была гонка, знаешь, какая-то. А. Гонка сама с собой, потому что триатлон, потому что соревнования. Потому что так все делают. Потому что все успешные. не дай бог, ты пропустишь этот поезд. И на Фонт. него, и да. не за него, на него это другое. А вот и, в 2019-м я себе четко поняла, что, ну, а что это в итоге, к чему это в итоге меня приведет? Ну, окей, буду я там на пару тысяч долларов больше зарабатывать. Э, меня это сделает конкретно счастливой, более а. с сгармонирую, более сбалансирую. Это поможет мне э, быть, э, там, получать любовь от своих любимых людей это в итоге там вот когда мне будет 80 знаете есть классно такое упражнение представьте Я... представьте что вам 80 лет и вот вы сидите такое где-нибудь там, вот. там на вилле впереди океан, да, okay, и так. вы думаете, да, так, и вы думаете, да, так. и вы думаете, что бы я хотел, чтобы обо мне вспоминали вот на мой сегодняшний день рождения, что бы я хотел, чтобы обо мне сказали или что я делала в этой жизни, да, что меня сделало действительно uh -huh. счастливым. Какие моменты вы бы хотели бы вспомнить? Uh -huh. вот. поэтому вот это вот балансирование и ответ зачем, а мне кажется, очень надо себя вот останавливать и задавать себе.